Інколи здається мені гірше і цинічніше вже немає куди. Але ні. Є. І ось весь цей клан нечисті у вигляді Скабєєвої, Попова, Мардана, Гаспаряна і Соловйова. Це вкотре демонструють. Вся символіка українського государства це безчеловечна система. Це ті ж самі німецькі фашисти. І ми, і наші діти их воспринимаем і должны воспринимать як смертельних врагов, подлежащих уничтожению. Звісно, тут нічого нового чи особливого. Путініст Мардан традиційно закликає продовжувати бомбити Україну та українців, бо для нього це прекрасно. Ба Більше він цинічно додає. В рамках, якщо хочете, групової психотерапії, продовжується... массированный ракетный удар по Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, все взрывается, все дымится. И это прекрасно. Это отличное начало новой недели. И это правильное начало новой недели для Украины. І для жителів України іменно так в ідеалі кождої ніділі для них тажна і заканчуватися. І це все, що треба знати про кремлівську пропаганду. Бо поки Росія вбиває українців, рупори Путіна не можуть цим натішитися. І саме ось такі меседжі вони зараз активно транслюють на свою аудиторію і мріють, хоча б у своїх цинічних заявах, зрівняти Україну з землею. Ба більше у своїх нікчемних студіях вони навіть почали розробляти нову стратегію ширшу, так би мовити, щоб криваві лапи Кремля дотягнулися і до Європи. Вони ж людожери, вони не наситні. Нашої крові їм вже мало. На сьогоднішній день у нас по факту вся наша стратегія вона оборонительна. Тобто ми маємо оборонятися до 2-го, 5-го, 10-го. А почему не перейти к наступательной? Ну ведь угрозы там создали, их много лет создавали, расширяя НАТО, там, обжимая все остальное. Почему не разработать стратегию одно, одномоментного, не ядерного, стратегического, обезоруживающего удара? Начать с Европы, дальше больше. Это фантастика количество беспилотников сегодня, два с половиной года назад, кто-то это предполагал, это не фантастика была два с половиной года назад? Вот просто фантастика. Вот это же фантастика сбылась. И чтобы к чему-то идти, понимать, как противника заставить уважать суверенитет, достоинство и чаяния русского народа, надо переходить к глобальным стратегическим что, разработкам. Що і ось ця алкопотвора раптом заговорила щось про повагу до суверенітету країни, а це раптом не вони випадково порушили суверенітет і кордони іншої країни. Чи пам'ять загубив у стакані? Схоже, таки загубив. І знаєте, не тільки пам'ять, бо знову зібрався знищувати НАТО. Якщо Британія заявляє 28-го, восьмого Германія двадцять дев'ята -го, готовності воювати з Росією, не ми заявляємо. А вони заявляють, що вони будуть з нами воювати. Я, давайте говорить прямо. Первое, самое главное. Средство нападения противника. Основное, это первый удар, массированный ракет на авиационном ударе. Это эшелон, первый, второй эшелон, крылатых ракет, в основном Томагавка. Они на счету тысячами. Основные носители морские. Флот приличный, чего, чтобы греха таить у НАТО. Ну, в Соединенных Штатов в Америке точно, остальные там похуже. Так мы понимаем, что это на всей территории России. Значит, надо просто прийти к чему-то другому. Значит, надо или в землю закапывать, или защищать. Общаешься. Ну, мне много приходится общаться с людьми, которые приезжают в отпуск, с фронта и так далее. Последнее время речи про украинское почти нет на поле боя. Во многих местах. Слышна польская, слышна французская, слышна английская, темнокожие, соответственно, Афроамериканцы. С той стороны, вот особенно как раз Курское направление, украинцев практически нет. Потом продолжилась в Марко Бисса и в студии Скобеевой. Там тоже готовятся воювати и воювати. Ольга, они, во-первых, нас я еще предлагаю сделать больше, я предлагаю принять и готовить сделать ставку на обычные вооруженные силы и понимать, что этот конфликт не последний, что они готовятся к более серьезному военному конфликту с нашей стороной. Вот недаром мы говорим о совместной Но победе. так ставка на обычные вооруженные да. силы да. или да. на ядерные. На обычные. На вот недаром мы говорим о хаотике. Но ну, а обычные вооруженные силы прямо сейчас дают отпор Только Украине думаю, мы на территории Курского. Более серьезно, Курск это репетиция, как войну в Испании перед Второй мировой. В цей же час в іншій пропагандистській студії своя методичка там кремлівські блазні переконують усіх, що російська армія ніколи не завдає ударів по цивільних об'єктах і не вбиває мирних людей. Просто так ані про тому що ми б'ємо по ним. Ну дивіться, от ізвісніша історія ні скільки днів назад. Якоби прийде да? якоби наші там бомби в висотку? При этом я совершенно точно знаю, скажем так. Инсайдерская, если угодно информация, то это очередной пример работы украинской ПВО ПВО стоят внутри э, жилых массивов э, ПВО работают по объектам ракета ПВО наведясь, она может не выбирать дорогу просто бьет вот туда куда она, как бы что у нее на траектории находится и естественно потом начинает максимально раскручиваться но посмотрите ну, насколько разная практика они бьют, ну вообще, только по гражданским объектам. Причем, когда мы говорим, что вот в очередной раз, или там получилось, да нет, это прям целенаправленно удары по гражданским объектам.